Однажды тетка Мелания пришла навестить и сказала ворчливо: «Вы бедного Шундера на солнце никогда не выводили. Вот он как трава в тени и не растет. Подумали старик со старухой, а может быть и так и есть. Ведь в самом деле боялись косых взглядов и ни разу не выводили на солнышко. Давай ему попробуем, выведем». Сказано, сделано. Скосили траву около дома, чтобы в траве Шундер не затерялся, постелили одеяло, да туда и посадили сыночка. Для надежности за край рубашкой пояском к себе привязали, чтобы далеко не убежал. Старики рядом присматривают. Кот по кличке Виз тоже возле них клубком свернулся, да уши торчком выставил. Жаркий день выдался. Ни ветерка, ни облачко. Сидят на одеяле, бездельничают. Томятся под яркими лучами солнца. Разморила старика со старухой, зевает друг за другом, чуть челюсти с места не соскакивают. Так и сами не заметили, как уснули оба. Как только озорник Шундер этого заметил, мешкать не стал. Тут же снял с себя рубашку и кинул на одеяло, а поясок привязал за лапку кота. Сам побежал задом. Оттуда шмыгнул за баню, оказался на воле. Вокруг зеленая трава растет, желтые одуванчики цветут. Радуется Шундер, бегает в припрыжку. А старик со старухой спят себе, посапывают. Проснутся, трук-трак, подергивает веревочку. Здесь, сыночек. Только Виз недовольно мяукнет, и опять тишина. Проснулись старик со старухой уже после захода солнца. Глядь туда-сюда, а Шундера-то и нету. Кота, оказывается, за лапы дергали все это время. Ох, испугались тут муж с женой. Большой шум друг на друга подняли. 30 лет вместе мирно жили, да впервые так крепко переругались. Друг на друга ссылаются, перепираются. Кто из них раньше уснул? Виноватого промеж себя искали, да потом догадались все же. Кинулись искать сыночка. Все кругом обошли. Нигде Шундера нет. Нигде не нашли. Кто его знает, где он? Плачут старики, печалятся сильно. Вокруг дома искали, около бани. К соседям выходили. Нигде нет.